Hare Krishna, Hare Krishna,
То для удовлетворения Шишинанданы, Шишинитай Гурачанданы, Шилапрапады за эту неделю были распространено 3172 книги Шилапрапады. Если вы хотите еще в этом поучаствовать, то вот там вот есть вот столик, Матаджи Сита Токурани, она сейчас пристанет и поднимет руки. И у нее есть замечательный подарочный набор, она даже их покажет сейчас вам, замечательный подарочный набор книг, которые вы можете приобрести и подарить своим друзьям, родственникам и так далее, кому угодно. Или можете распространить их, это уже вы решаете. И таким образом поучаствовать в марафоне Шилапрапады. Марафон Шилапрапады Ки!